Вот разобиделась сестра очередная. И ни на чем совсем, любой признает так. Мне так и видится, лукавый дух бодает. Потеря слиток золота, а выигрыш пятак. Как обидится и дуется, когда обидится и дуется со страсткой, как старший сын не рад возврату брата, стыдобушка зальет зарею красной. Враг может переделать путь обратно. Похлопочи перед родней Саула, какая польза за углом шептать? Себя отвершийся улыбкой гладит скулы, давно забыл с помоями ушат. Не христианское то дело обижаться, друзей вчерашних страстно избегать. В день праздничный сидит один в пижаме, не от обиды ли, не в проворот богат. Расхожее есть мнение у многих, что на обидевшийся кто-то воду возит. А я скажу, им подсекает ноги, они ходить не могут даже вовсе. Страшнее обиды может только бунт, мятеж, страшилище, поджог усадьбы. Враг насыпил такому сотни пут, причин обиды с выставку наладит. А нужно бы смиренно возопить к смиренному Христу Назарянину. Накал страстей поможет это сбить. Глядишь, и злоба вовсе сгинет мимо. Не досыпало, видно по глазам. Обида и в ночи давилась тяжко. Засохла вмиг роскошная лоза, и в будущем не лучшее маячит. Поверх ресниц и возродится кисть. Улыбкой озари с молитвой погреб. Освобожденная, торжественно молись. Не уподобься королевской кобре. 15 января 2008 года.